Домоправительница постаралась. Вымыла не только полы, но и окна. Пропылесосила диван-кровать и то единственное расшатанное кресло, по которому давно тоскует свалка. Смолин аккуратно составил в прихожей под вешалкой обувь, пятка к пятке, носок к носку. Выутюженные тетей Гели рубашки повесил в гардероб на плечики. Сегодня после вечерней передачи к нему должна была прийти Лена. Портативный телевизор «Юность-2», приобретенный в последнюю получку, был включен, и Лена уже появилась в кадре. Читала известия. Легко, четко, почти не заглядывая в текст. Ее лицо, ее взгляд излучали скрытое торжество счастливого человека, а та нетерпеливость, которая придавала очарование ее голосу, была понятна лишь ему, Смолину. Его не покидало ощущение, что Лена уже здесь, в его квартире, и лишь делая вид, что не замечает его приготовлений, внутренне улыбается, посмеивается, тайно наблюдает за ним. Затем начали кинорепортаж. Лесорубы срезали под корень припорошенные снегом ели. Юноша-токарь растачивал деталь. Местный скульптор суетился возле глыбы монумента. И голос Лены звучал уже за кадром. Разбирая старые газеты и журналы, их на этажерке скопились целые кучи, Смолин неожиданно обнаружил непонятно как очутившуюся среди них Натину блузку из голубого нейлона, отделанную тонким кружевом. Блузка, по всей вероятности, висела на спинке кресла и сползла туда, а он, каждый день принося все новое чтиво, небрежно складывал его на этажерку, пока не завалил блузку окончательно. Нате, когда она укладывала чемодан, разумеется, и в голову не пришло искать свои вещи там, в этих бумажных завалах. Развернул блузку, припоминая, где и при каких обстоятельствах она была приобретена. Они купили ее вскоре после свадьбы. Опьяненные близостью, счастливые, носились по городу от друзей к друзьям, где все им были рады. Случайно заглянули в универмаг, и Ната увидела ее. Такую блузку подружка Инна, тоже стюардесса, привезла из Внуково. Девочки все и захались, упрашивали, чтоб Инна привезла и им. Но она, возвращаясь из рейса, неизменно говорила, что блузок больше нет. Очевидно, не хотела, чтобы у подруг появилась подобная обновка. И вот блузка висела здесь, в местном универмаге, неправдоподобно воздушная, элегантная. Размер был не совсем тот, но можно ушить. Мать Наты портниха, поможет. И Смолин заплатил деньги в кассу. Дома Ната примерила блузку, оказавшуюся ей очень к лицу. Подошла к Смолину, вскинула ему руки на плечи и поцеловала несколько раз. «За что?» – удивился он. «Ее купил мне ты, мой муж». Признаться, его растрогало, что подобная пустяковина может для нее так много значить. «Раньше обо мне заботились мама с папой, а теперь заботишься ты, муж». В ту минуту она вдруг представилась ему девчонкой, беззаботной, счастливой, которая росла, бегала, и вот стала взрослой, встретила его, доверилась ему. Это наполнило его нежностью, желанием и впредь заботиться о ней. Думал ли он, что их близость, их опьяненность друг другом кончатся так скоро? Разумеется, нет. Нейлоновая блузка – его первый подарок. Долгое время оставалась для Наты самым любимым нарядом. А теперь она в его руках. Ненужная, брошенная. От блузки исходил аромат духов «Золотой ларец». Их любила Ната, и еле уловимый запах ее тела. Уходя отсюда, она вспомнила про массу мелких вещей, которые важно было не забыть,
флакончики, тюбики с кремами, щеточки, ножницы. И не заикнулась только о блузке. Ну, понятно, к тому времени блузка вышла из моды. Да и Герман Ключицкий, надо полагать, уже купил нечто такое, что было приятнее, моднее. Завернул блузку в газету и положил на подоконник. Завтра, когда пойдет на работу, прихватит с собой. Войдя в ресторан, сядет к стойке, положив сверток перед собой, и потом как бы забудет его. Ната, подавая кофе и сигареты, будет терзаться и гадать, что еще она могла забыть в своей бывшей квартире. Ведь сочинский бюстгальтер уже возвращен, и поразиться, увидев блузку, совершенно ей ненужную. «А не повторится ли у меня все это?» – обдумывал Смолин, опустившись в кресло перед экраном телевизора. «Сейчас нам легко, хорошо, даже очень. Мы свободны, независимы друг от друга. А будет так же легко, хорошо, когда поженимся». Стычка с Корякиным, происшедшая несколько дней назад, постепенно сглаживалась в памяти, забывалась. И Смолин, вняв совету Олега Иващенко, решил не придавать ей значения. Мало ли кто и как из сослуживцев может истолковать его близость к Лене Бахтиной. Каждый волен рассуждать по-своему. К тому же мы уедем отсюда. Но вот поедет ли Лена со мной на север? Эта мысль все чаще тревожила его. Вряд ли. Если и поедет, то ненадолго. Из романтических побуждений. Так и Ната стремилась в стюардессы, а затем вернется к родителям, станет переманивать к себе, и поневоле пойдешь на уступки. Да, все будет иначе. Но как? Как? Лена избалована, он это видел. Привыкла к определенному отношению со стороны окружающих отца людей и считает, что это само собой разумеющимся. Привыкла к удобствам в жизни и не ценит это. Потерять все это, как ей кажется, не страшно. Но ведь начнутся будни, придется втягиваться в новую жизнь, привыкать к этой малогабаритке на 5-м этаже, где не всегда бывает вода. Запасай с утра, а прозевал – беги с ведром на колонку. Втискиваться в переполненный автобус, чтобы добраться до центра. И так каждый день, каждый день. А на севере все это еще больше осложнится. Деньги для нее ничто. Живет на всем готовом. И то, что зарабатывает на телевидении, тратит, не задумываясь. Захотела слетать в Ленинград и слетала. Это для нее вроде развлечения. Да и сама работа в качестве диктора – развлечение. Надоест – бросит. А что, если Альберт Кириллович прав? Я для нее кожаный чулок, следопыт, приоткрывший в жизни много нового. Это со временем пройдет, и она глянет на меня другими глазами. Вдруг поймет, что ошиблась, я исковеркаю ей жизнь. Местные передачи окончились. Замелькали кадры художественного кинофильма. Лена, вероятно, уже выбежала из студии и мчится сюда. Надо бы выйти на перекресток и встретить ее. Но он, занятый своими мыслями, медлил. В прихожей раздался нетерпеливый звонок. Смолин глянул на часы и открыл дверь. На пороге из темноты возникла Лена, запыхавшаяся, с сияющими глазами. Малиновый шарф, завязанный на шее узлом, развивался по плечам. «Вот ты где! Ну, здравствуй, здравствуй!» «Здравствуй!» «Я опоздала?» «Самую малость!» «Как же самую малость, если опоздала? Хотела прискакать ровно в 8, а теперь уже 8:45. Подпрыгивая на месте, стала сбрасывать с плеч пальто. Смолин не успел принять, как Лена швырнула небрежно и пальто, и шарф на ящики, в которых у Смолина хранилось туристское снаряжение.
«Ох, и побегала я между домами», — говорила она возбужденно. «Освещение скверное, кого не спросишь, никто толком не может указать. Вдобавок попала в котлован, там кирпичи, проволока, и я разорвала сапог. Сильно? Изрядно. Во, какая дырища! Новые сапоги, жалко. Ну да ерунда». Прижавшись к нему и скользнув щекой по щеке, Лена пошла по квартире, все осматривая. «Ничего, Норка, милая, я ожидала хуже. Моя подружка Аля Изотова живет точно в такой. Это ведь не совсем малогабаритная, правда? Потолки чуть повыше». «Ой, он и в самом деле купил телевизор, не наврал». «Митя, мне бы руки сполоснуть. В автобусе хваталось за все, что попало». «Иди сюда. Воды как раз не было. Давай я тебе полью». «Ох, какой запасливый! У него и бидончик есть!» Намылила руки, все время оборачивая к нему лицо и смеясь. «В городе с водой плохо, знаю. От папы я слышала, что вторую очередь водозаборной станции построят только через год. Так что немного помучаемся». Вышла из ванной. Снова все оглядела. «Чистенькая квартирка. Напрасно ты говорил, что захламлена. Недостаток у нее один, далековато. Со временем можно будет поменять». «На что?» «Ну, здесь дадим, а получим поближе к центру». «Разве это просто?» «А разве сложно? Надо пойти в горсовет и объяснить, что отсюда на работу ездить далеко». Смолин улыбнулся. «Я сказала глупость? Наивная ты. Наивным людям легче живется», выкрикнула она радостно и звонко. «Но не будем об этом, не будем. Главное, все решено, а остальное чепуха, сущая чепуха. Завтра ты придешь к нам? Да, как не увиливай, как не оттягивай. А сделать это необходимо, иначе становится просто неприличным. Я познакомлю тебя с теми, от кого произошла. Заберу вещички, вызовем такси, ведь ты против услуг дяди Пети. И поедем к тебе, сюда. Кое-что переставим, кое-что заменим и заживем». Она раскинула руки, чтобы обнять его, но Смолин остановил ее, задержав ее руки в своих. «Лена, а может, нам не торопиться?» «Не торопиться? Немного подождать, а?» «Зачем ждать?» – удивилась она. «Ну, сколько можно ждать? Неделю, месяц, год? И зачем ждать, если все решено?» «Да, решено. Но уверена ли ты, что тебе со мной будет хорошо?» «Митя!» – гневно воскликнула Лена. «Подожди, не горячись. Давай обсудим все спокойно. Ты привыкла жить среди определенных людей, в определенной обстановке». «Да ерунда все это, ерунда!» «Это ты сейчас так говоришь. А потом?» «И потом тоже скажу. Митя, что с тобой? Что?» «Лена, ты не была замужем. Тебе это вновь. И ты, не раздумывая, готова на все. А у меня уже есть опыт. Печальный опыт. В этой квартире жила женщина, с которой, как мне думалось, я соединен надолго, прочно. Но прошло некоторое время, и все переменилось. У нас не переменится. Откуда ты знаешь?» Знаю. Мне тоже тогда так казалось, что знаю. Я люблю тебя, люблю, и ты меня любишь». «Да, люблю. И тогда я был тоже убежден, что женился по любви. Ты пойми меня правильно. Сейчас я забочусь не о себе. Вдруг с тобой получится такое. Должен я предупредить тебя? Должен. Давай не будем спешить, подождем немного, а? Ну, хотя бы до весны. Мы будем по-прежнему встречаться каждый день. Приходи ко мне, присмотрись. Одно дело там, у реки, среди чаек, этакий бородатый бродяга. И другое дело здесь, в будничной обстановке.
Лена вдруг крепко прижала ладони к глазам и резко отвернулась от Смолина. Ты не любишь меня, если такое говоришь. Люблю, люблю, люблю. Он привлек ее к себе и стал целовать. Нет, я боюсь за тебя. Боюсь, что в твоей жизни повторятся мои ошибки. Зачем же ты позвал меня к себе, если у тебя ничего еще не решено? Не решено. Ну, ты знаешь, как я оттягивал твой приход. Когда тебе станет все ясно? Когда ты окончательно уверишься в своем чувстве? Лена, не говори так. Я не могу долго ждать. Она приподняла мокрое от слез лицо. Я подожду 2 дня, 3 дня, неделю. И если ты поднимешь трубку, если позвонишь, то можешь сказать мне что угодно, можешь даже послать к черту. Но я тотчас же соберусь к тебе. Раз ты поднял трубку, раз ты вспомнил про меня, значит, я тебе нужна. Рывком бросилась в прихожую и, схватив одежду, побежала вниз. «Лена!» — крикнул Смолин с лестничной площадки. Она быстро оглянулась. «Вернись!» Несколько секунд она молча глядела ему в глаза. «Нет, сегодня нет, нет!» — скрылась за дверью.